И всем привет! С вами Настя, и сегодня мы будем играть в Subway. Это новая игрушка на моем канале, и я в каждой этой игре, как буду играть, я у вас буду спрашивать, чтобы вы написали мне в комментариях ваш рекорд. Вот, видите, вот монетки вот тут. Так, сейчас я воспользую. Вот, видите, монетки там, потом вот топ-ран, монетки, и там сверху рекорд. Например, мой рекорд 46 тысяч. А какой твой рекорд, напиши в комментариях. Так. Не, скейпов нет, так. Я больше всего на монетки как бы спорю с другом, например, какой у тебя рекорд по монеткам, не по 5 тысяч, 40 тысяч, вот это вот, сколько ты пробежал метров, вот, а по-другому, вот по монетам, у меня туда было 500 с чем-то монеток, а у тебя, мой друг, напиши в комментариях. Так. Уже какой-то скин сверху написался. О, скоро у нас будет скин. Так. Монетки. Упс. Давай. Ладно. Так. О, нифига. Ура, у нас есть ключ. Да, была. Я не то включаю. Придется смотреть дурацкое видео. Давай быстрее. Видео, быстрее. Боже мой. Все, наконец. Так. Угу. Двойной ключик. Так, вот мой рекорд 10 310 и 203 монетки. Так, ага. Теперь еще раз играем. Так. Ой, блин. Так. Чего такая тупая? Мама. Так, теперь хвай. Я вообще на другое место сейчас смотрела. Так. Так. Оп. Так, уже 43 монетки. 55. 50. Так. Что там такое? О! 10 штук собрать и все, нормально будет. Самое главное, кайфово будет. Так. Оп, монетка. Так. Оп. Ё-моё. Так. Угу. Еще раз. Так. Давай. Прыгай. Вот, недавно только зашла в эту игру. Она у меня давно была на телефоне. Так. О, вот эта штуковина. Прям над этой штуковиной. О, вот прям над этой штуковиной. Это круто. Так. Ням-ням-ням-ням-ням, монетки. Я ем монетки, вообще. Шок, я ем монетки. Так. Хоп. Блин. Мы пропустили этот бумеранг. Ну давай, икс. Так. Бум. Так. Угу. Хоп. Так. О, обожаю, когда такое.
когда магнит дается, когда у тебя уже все там это, ну, нужно вот, например, 3 дорожки монеток. Как тут-то только тут-то 2. Так. Коробочка там. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Тын, тын, тын. Хоп. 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 Монетик. Он только мне сейчас зачем-то дался непонятно, потому что я тут не могу легко не пройти. Ой. Блин. И ключей нет. Так, коробочка, что такое? Так, монстр какой-то там. А, что, куда я нажала? Не то. Так. Клоуд. Ага. И в жопу. Это мне не нужно. Так. Это что такое? Это что такое? Напишите в комментариях, что это за фигня? Так. Так. Так, и я думаю, на этом можно закончить. И всем удачи, всем пока. А сегодня с вами была Настя. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Если на этом видео наберется 1 лайк, тогда я буду продолжать снимать игру под названием Subway Surf. Вот тут название есть, Сидней Subway Surf. Так, мне еще какая-то фигня вылазит. Вот. И если под этим видео наберется 1 лайк, то я буду продолжать играть в Subway Surf. И всем пока!